Добрый день, приветствую вас на канале Мосолимп. Заехал автомобиль Chevrolet Niva на установку сигнализации Starline A63 с обратной связью. Вот такой вот брелочек, запасной брелочек. Приступаем к работе. Закончили установку сигнализации. Проверяем. Ставим машинку в охрану. Снимаем машинку с охраны. Все, всем спасибо за внимание. Подписывайтесь на наш канал. Всего доброго.